Повертаємося до розмови студії. У нас є гості, які нещодавно приїхали саме з Донбасу і були там в гарячій точці. І це троє закордонних журналістів. Насамперед, це Дмитро Галко, це Поль Гого, журналіст журналіст Франції, і Козімо Атанасіо. Козімо танасіо, італійський журналіст. Так. Добрий вечір. всім. добрий вечір. Ну, насамперед. Я так розумію, ви провели там близько місяця. Більше ніж місяць, Більше, ніж місяць, і це були непрості часи. А я ви всі журналісти, які мають досвід роботи в, в гарячих точках, як військові кореспонденти, чи я помиляюся? насправді ні. Насправді ніхто з нас не має такого досвіду. Це було для всіх вперше. И какие выданья, что вы представляете, такие? What edition you write for? Do you write for? Sorry, what? Libération? Yes, uh, Libération, Nouvel uh Observateur. -huh. Так, сейчас поль пишет для Libération. And I am freelancer. I'm working for people pay me. Косима фрилансером. Хто купить його фотографії, там мова не Тобто це була перша, перша така зона воєнних дій у вашій журналістській кар'єрі? Вам so was it your first experience at war? Yes, yes, yes. Тобто uh -huh, so, yeah. порівняти Було, не було з чим. І як, як, які, які найсильніші враження ви винесли? And so, what your most important impression Uh, been at but it was a, a place where, it, where it's difficult to work, and it's something really interesting because we receive many, many information, but we are not able to check this information. So Во-первых, это было, конечно, интересно, потому что такой поток информации до этого поль с таким не сталкивался, но с другой стороны, никакой возможности, скажем, факт-чекинга, никакой возможности перепроверки и очень много препятствий для журналистской работы. Safety. For me uh, safety one of the last days, because a journalist can be right in, uh, in, in to, in home, but a photographer must be there. Mm -hmm. And one of the last days in, uh, in Donetsk, me and Paul was mm, under a bullet rain, uh, and so... во первых безопасность ну, в данном случае опасность а не безопасность вот, особенно последние дни когда приходилось там быть и uh, буквально под пулями и, в общем, он чувствовал себя очень нервно и поэтому покинул Донбасс раньше, чем хотелось. Ну, что есть снимки, которыми вы задоволены? Но вы сделали фото, которые вам нравились? Да. Какие ваши впечатления? Там идёт антитеррористичная пресса, или это больше похоже на войну? What, what do you think? Is it an anti-terroristic operation or is it more like a war? Um, it's, it's the main difficulties because all of the time I was there, I never understand who were these guys in front of me. And we met some soldiers of Ukrainian army. It was like the same problem. They said uh, uh, they speak the same language, they, are, they looks like us. Да, это самая главная проблема, потому что ты встречаешь украинских военных или ты встречаешь сепаратистов. В общем, это люди, которые выглядят точно так же, как мы, и не поймешь, кто где. Ну, особенно для них это тяжело. поэтому Это выглядит очень странно. Uh -huh. yeah. Because there is something something sure, there is some people who came from somewhere else. Mm -hmm. But there is also some people who come from Donetsk, or city close to Donetsk, and who only take some guns, who find some power with guns. And they begin to fight with these men. So if the Ukrainian army fight against all these men, but there is uh, some different people in this group. And there is no different band. Да, то есть все, все это очень странно, потому что нет даже э, какой-то цельной противостоящей украинским военным армии, то есть просто какие-то разрозненные группы, все очень разные. Кто-то, да, кто-то приехал из России, но есть очень много местных, и, наверное, я думаю, украинская армии очень тяжело в этой ситуации угу. приходится. Сдается а, Independent британская надруковала, я уже не задаю визского корреспондента достаточно э, известного, виклав свою точку зору mm -hmm. на те, що відбувається на Сході України. І він вважає, що це зона інтересів Росії і е, ну, нам боляче буває прочитати, дізнатися про таке, що дехто так це подає, тому що нам well, дається… It, it, it hurts us when uh, foreign journalists write that Donbass, for example, or east of Ukraine is just a territory of interest of Russia and uh, there was somatical in uh, in, an independent and someone he cannot remember the name. Тут з жорсткою критикою за підтримки України в цьому питанні, зокрема проведення антитерористичної операції. And yeah. uh, he criticized heavily the anti-terroristic operation in Donbas. Ну, наприклад, читачі Liberation, якщо вам важко було розібратися, що відбувається, що можуть зрозуміти вони з ваших публікацій. So, what, what, what's your point of view on this uh, subject? Um, but uh, for me, when I was there, is, uh, Maidan looks really far, in fact, because um, when the people we met uh, try to explain that they feel forget by Kiev, mm -hmm. and I think uh, they only find a hope uh, to, uh, with uh, this fight, uh, with this situation. And I think that the most of these people are not some people who look for independence or, or to, to be closer for, uh, to Russia. Mm -hmm. I think they only fight, they only want a hope and a future, and it's the only hope uh, Kiev, uh, it's the only hope they find, in fact. Mm -hmm. um, Donbas. действительно выглядит, несмотря на то, что, в общем, он не так далеко, он выглядит каким-то очень далеким местом от Киева, от Майдана, как бы исключенным из общеукраинских процессов по каким-то причинам. Но на, на взгляд поля, там не очень многие люди действительно стремятся в Россию. Ну, мы, речь даже не о вооруженных людях, имеется в виду, mm -hmm. жителях Донбасса. Все-таки большинство просто действительно хочет быть... Ну, это уже, может быть, набило скомину, да, хочет быть услышанным. То есть Донбасс хочет быть включенным как-то в общеукраинский процесс. Розкажіть трошки взагалом, як працює спільнота закордонних журналістів в таких гарячих точках зараз на Донбасі. Як організовується ваша безпека? Ви тримаєтеся одне одного? Чи є там взагалі можливість не знаю, банально прийняти душ? Як ви харчуєтесь? Валканюта літал бітабат газа have a possibility to take a shower and everything. How do you work with the binoculars? Sometimes, uh, sometimes you don't have the time to take a shower or to change, to change the dress. And, uh, it de it depends from the situation. I'm, I'm, there is two different working work in, uh, in photojournalism uh, live news and reportage. Mm -hmm. I'm working for live news and live news is very probably is the more, uh, most fastest uh, job uh, mm -hmm. in, uh, in photography because you must be fast to go into to the new and you must uh, able uh, to, to send in for first your image mm -hmm. and it became a very stressful and i like that people working in reportage working for long time project uh, для тех, кто работает над репортажами и делает какие-то долговременные проекты, им, наверное, легче, но для тех, кто делает живые новости очень быстро, иногда, конечно, там возникают большие трудности и ситуация очень стрессовая, когда тебе нужно быстро что-то отснять, особенно если тебе там препятствуют и так далее. Ну, сложно, да, вот снимать, потом где-то сесть и что-то передавать, в общем, это не так просто. В целом, мы працювали, я так понимаю, по обидва боки, там, умовно, фронту, так да? чи блок постів, с кем было легче працювати, с украинскими військовыми, чи с представниками, с боевиками, с партистами? What was easier for you to walk among, uh, to walk uh, with, to uh, walk among uh, separatists, uh, say rebels, uh, or to walk among uh, Ukrainian soldiers? What was easier? Mm, probably Ukrainian soldiers. You are, uh, you have some limits uh, because, uh, no, mm, this, uh, this you can't uh, shoot in photos, but. Uh, it's Да, uh, yeah, то есть uh, ограничения paranoid. есть везде, как бы и по ту uh -huh. и по другую сторону, естественно, потому что это ситуация войны. Uh, но ему было легче работать с украинскими военными просто потому, что атмосфера всегда более дружественная. So the two sides, uh, side, yes, Ukraine and Prussian, try to, to, to met, uh, met, um, master, to be master of this media and try to, to block the journalists, to stop the journalists. Mm -hmm. And they try to hide the information. To, it's really difficult to, to work there because we, we, we feel that we are in this fight. and we are not outside uh, working and meet everybody. Да, то есть Поле ощущал себя как бы внутри вот этой всей, всей войны, и на самом деле было тяжело, потому что в общем-то каждая сторона, он даже не всегда понимал там по какой причине она пытается там как бы быть твоим хозяином, да, направлять тебя, то есть говорить, что ты должен делать там, чего ты не должен, что тебя можно снимать, что нельзя, вот так вот.

неоднократно были в ситуациях, когда только русские журналисты были допущены куда-то, только им разрешалось дать работу. Я чувствую, что мы должны Ukraine, есть, not outside to speak with everybody. Там с ситуация, в общем, сложилась так, что ты должен, получается, ты должен быть либо на одной, либо на другой стороне. То есть, когда разделяют вот, русским журналистам это можно, вам это нельзя, значит, получается, что вы просто как бы воюете на одной стороне, а российские журналисты воюют на другой. Uh -huh. То есть это не журналистика, как бы вообще, в каком-то смысле. Ну, для вас все одно це залишалося журналістика. Ви робили свою справу. But anyway, it was journalism for you in Donbass, not a war. Mm, no. я Ну, я маю на увазі, чи не настає такий момент, коли ти не можеш просто дотримуватися всіх журналістських стандартів, оскільки ти занадто involved та втягнути це все. Це talking about objectivity. So the, there is a moment when you cannot help but be kind of inclined or engaged uh -huh. yeah uh, and this uh, for my first experience it was my uh, my main difficulty because uh, there is a time where i only have information uh, for one side and the other side don't, doesn't want to give information or try to hide information and yes we feel like used by this Да, в, в, в том-то как бы там получалась и проблема, потому что вот одна сторона, она просто скрывает информацию и не допускает тебя, и ты уже просто вынужден, да так или иначе вовлечен и освещаешь как бы все только с одной стороны, но проблема да в том, что и сами сепаратисты собственно хотят или что-то скрыть или не допускают, они сами тебя выталкивают в вот.

But in my article, I can't write it because they will not show the passport or they will tell me I am Chechen. Uh, so it's difficult because we know it, but we can't prove it. And... Again, the problem is when we were all together. Я с кем-то разговаривал, для меня было очевидно, что это россияне там, или это чеченцы. Я им об этом говорил, потому что они-то не всегда ну, могут думаете, отключить. Да, да, да. Uh, но написать об этом статье, например, для он не может, потому что паспорт они ему не показывали, они сами этого не говорили. Uh. Ну, и, возможно, какие-то универсальные порады с безопасностью, потому что наши журналисты тоже ездят туда, и это довольно небезопасно, поскольку выкрадали даже... Uh, ну, кілька було саме іноземних журналістів, західних, яких тримали в заручників довший час. Ваші поради безпеки для тих, хто їде туди. Can you give any advices for safety for other foreign journalists who are going to work in Donbass? Uh, for first, our life uh, have a, it's, it's priceless, yes. of course, Да, во-первых, и прежде всего жизнь ваша жизнь бесценна, жизнь каждого человека бесценна, если у вас есть какие-то сомнения. Ехать ли на Донбасс не едется на Донбасс. For freelancer, most, important, most important problem is the money because we don't work for AP or for uh, Reuters. They, they give you the proof jacket, the helmet. Okay, if you have, you don't guarantee your, your life. Естественно, фрилансеры находятся в наибольшей опасности, поскольку им никто не оплачивает ни, ни бронежилеты, ни каски, у них нет средств передвижения, и, соответственно, для, для них это наиболее опасно. But it's than not Лучше все это иметь, чем не иметь. Uh, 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 Поскольку лично у, у меня ничего этого не было, как бы на линии огня, там, на передовой я просто не мог находиться. Естественно, это ставит свою жизнь под... Because sometimes the situation in Donetsk looks like a uh, normal situation. There is some kids in the park, there is some family in the streets. Uh, but sometimes uh, you can just meet someone who have a gun and who want to make you some problems, and he will because he can phone to someone and catch you and. Yeah, площадки и прочее, там фонтаны включены. Но в любой момент, в любом месте ты можешь встретить человека с ружьем, а, и у тебя могут возникнуть проблемы. Проблемы любого рода. Поэтому вот эта а, мирность Донецка, например, она обманчива. Как бы. Не стоит думать, что вот как бы все отлично, все нормально, и со мной ничего не может случиться. Может. Ну и ситуация, когда вам на это заваляло снимать, что вы делали? Were there situations when you were not allowed to shoot? What a situation? Situations uh, when you were not allowed to shoot, and uh, w what did you do then? Well, mm. when we uh, the, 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 do uh, you remember uh, the one about detention of the man or what? Um, I, I think about uh, when the battalion, it was uh, Vostok battalion, mm -hmm. uh, came to this, uh, no, not SBU, view building, and they uh, they always begin like uh, for by hiding the view and push everybody. So we are here and we see some soldiers, some men with guns, and they move. We don't know what happened, and they are aggressive. So. Mm -hmm. I think it's not a good idea to, to try to take ситуации, такие очень часто, вообще всегда, когда происходит некое действие, скажем, вот недалеко от нашего хостела там происходил захват СБУ, и как раз приехал, можно сказать, впервые показался в полном составе батальон «Восток», они сразу начинают с того, что как бы осматривают, смотрят, кто что делает, фотографируют и так далее. Лучше как бы не рисковать в этой ситуации. Хотя, с другой стороны, когда ты спрашиваешь, обычно они отвечают нет. И это тоже большая проблема. Для фотографов. все на ну, почему ци, там доставники?

Индонезия — все, что худшее, сектор, приватный сектор, приватный сектор, но где приватный сектор в Донбассе? Я не смотрю, что ничего. У только одно объяснение — это просто люди с промытыми мозгами, доведенные до состояния истерики когда постоянно везде мимиречет цеприватный сектор во всех и в каждом, прежде всего журналист. это также потому, что мы этого мира. We... И в том числе потому, что получилось так, что Дамы действительно тоже как бы воюющая сторона в каком-то смысле. Но чему и они сами поспособствовали, просто вытеснив всех остальных журналистов на украинскую сторону. Mm -hmm. Разумно. Добре, вы уже завершили свою миссию на Донбассе. So your mission is finished in Donbass? This mission? Yes. Сейчас, да. Yes. Yeah. Probably... Ну, не знаю, вот кое-си мы подумывает на самом деле, да, вернуться или туда, или остаться в Украине. Ну что ж, дякую за участь в нашому в ефірі. Е, дякую, що ви був по живі і здорові, і, е, то бажаю вам, бажаю кинодарень зустрічати і бути обережним. Дякую вам.